Уважаемые боевые друзья, уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, ветераны Аванской войны. Сегодня мы собрались в городском клубе ветеранов Аванской войны, где собрался актив городского совета. Я председатель областного союза ветеранов Истана Вихров, Танислав От имени областного совета, от имени городского совета мы хотим заявить следующее. Сегодня в Украине происходят события, о которых, наверное, весь мир говорит, не можем безучастно остаться и мы, участники Алландской войны, участники миротворческих миссий, участники локальных войн. Потому что происходят события, которые затрагивают интересы не только государства Украины, оно затрагивает интересы мировой общественности, оно затрагивает интересы и нас, как участников Алландской войны, оно затрагивает интересы всех жителей города Чернигова, Черниговской области Украины. Мы хотим сегодня заявить о том, что Украина это неделимое государство, и любые попытки и угрозы навязать нам какой-то другой образ жизни или попытки навязать другую идеологию нам не нужны. Ветераны Афганской войны, достаточно опытные люди, они прошли десятилетие, девятилетнюю Аванскую войну. Недавно мы вместе с нашими ветеранами Афганской войны, братьями в Российской Федерации, в Беларуси, в других странах СНГ отметили 25-го защиту вывода войск Афганистана. И наш общий этот праздник объединяет еще раз афганцев всего страны СНГ, в том числе Российской Федерации. Я думаю, что события в Крыму еще раз подчеркнули, что Союз ветеранов Афганистана Украины это мощная сплоченная организация. Мы поддерживаем обращение, которое сделал Сергей Чернопийский, глава нашего Украинского союза ветеранов Афганистана, боевым друзьям. Это обращение, которое он сделал ветеранам Афганской войны в Российской Федерации. Мы его поддерживаем. Мы хотим заявить, что мы готовы поддержать любые инициативы политиков, направленные в первую очередь на нахождение взаимного примирения, поддержки один одного. Нам, Украине, нужен мир и спокойствие. Украине нужна власть. Власть, которая сумеет защитить и нас, как жителей Украины, как граждан Украины, и у нас, которая сумеет поддержать вооруженные силы сегодняшней ситуации. Мы еще раз убедились, что необходима поддержка государства на всем уровне. И только вооруженных сил, и только ветеранской организации. Она в целом нужна. А для этого успокойся и мир. Мы, ветераны Черневской области, проживаем на севере Украины. И мы готовы выступить миротворцами если возникнет ситуация, связанная с агрессией на нашу страну с северной стороны. Мы готовы стать в защиту и поднять все, что у нас и возможно, невозможно. 5 тысяч афганцев Черниговской области готовы стать в, единое, в один и в строй. Мы сегодня занимаемся что, тем, что поддерживаем наше внутреннее Министерство внутренних дел. Нас проводят в области совместное патрулирование по городам и селам нашей Черниговской области. Такое обращение было к нам от милиции, мы ее поддержали. И сегодня мы активно патрулируем в городе Черниве и поддерживаем спокойствие, порядок в нашем городе. Мы будем и дальше это делать. Благо, для блага нашего города, для блага нашей страны. Дальше мы готовы ответить на ваши вопросы. Здесь присутствуют представители городской организации, активисты нашей общественной организации. Мы готовы ответить на ваши все вопросы. Скажите, сейчас непосредственно какие будут действия от вас? В первую очередь это спокойствие и заявление. Мы сделали свое официальное заявление, действия, какие будут действия от нас. Если возникнет ситуация угрозы для страны, я думаю, что ребята поддержат. Мы готовы. Но мы не, скажем так, уже в том возрасте, что, может быть, под танки бросаться не будем, но своим умением, знанием мы поможем нашей державе. Мы найдем способы, как это поддержать. Станислав Григорьевич, а вы. Вы ваша... ко всем Да. Ваша організація, як ви маєте дуже багато друзів в Росії, ви сказали, чи не могли б ви, наприклад, ну, зідзвонитися з ним попередньо і зустрітися десь на кордоні в якійсь ситуації і ну, поговорити з своїми друзями, щоб ми це транслювали також в ефірі, щоб побачили діалог народу, а не тільки політиків. Я вам скажу, что сегодня в 1 часов будет селекторное совещание, которое будет проводить Сергей Чернопильский, глава нашего Украинского Союза, со всеми головами областных организаций. На этом совещании я хочу внести пропозицию. Первое, то, что Сергей Ильич обратился к нашим друзьям, таким как Борис Федорович Громов, он обратился Руслан Руслану Алчу, нашим ветеранам и афганцам, лидерам афганского движения в России. Это первое. Я думаю, что меня ребята поддержат, будем инициировать и обращаться к ветеранам Афганистана Брянской области, Республика Беларусь, о проведении такой совместной встречи, может быть, на территории или Чернигова, или территории Брянска. Мы готовы такую, прости, встречу, для того, чтобы совместно могли решить эти проблемы. Поверьте, что все мы здесь имеем друзей в России. И все созваниваются с ними. То есть и я звонил и они звонили. Они нас поддерживают. И некоторые не понимают ситуацию, которая происходит в Украине, потому что средства массовой информации в России не так, ну, реальную ситуацию, которая происходит в Украине. И иногда перекрестывает. и не понимают. Мы им объясняем. Мы готовы встречаться, готовы вместе с ними работать. Коллеги, кто может добавить пожалуйста? До ласка? Вплоть до того, что пригласить ветеранов Афганистана, Шидловский Вадим Станиславович, ветеранов Афганистана, вплоть до того, что пригласить ветеранов Афганистана, ветеранов первой чеченской компании, второй чеченской кампании. это большая российская сила, это российский народ с которыми мы жили дружно и живем дружно. Пригласите их сюда, пускай они поищут бандеровцев, которых им показывают по телевизору. Может быть, они найдут, но здесь нет. Здесь простой украинский народ, который хочет жить мирно, дружно, сеять хлеб, растить детей, которых тоже, чтобы было светлое будущее. У вас є можливість, ми працюємо в прямому ефірі. Можливість висловити? Ви ж знаєте, що президент України офіційний, який був раніше, Віктор Янукович написав лист Путіну для того, щоб ввели війська. Як ви оцінюєте дії цього президента? І чи ви вважаєте його президентом? Якби він був президентом, він би, по-перше, був би на території України. Президент, який зрадив свій народ, не має права називатися президентом і виступати від імені українського народу. Він зрадив Україну, зрадив всі весь народ, і як боягуз покинув поле боя. Для нас, воїнів афганців це злочин. І ми відкрито це заявляємо. Злочин і великий позор. І великий позор. Ганьбаємо. Якщо він президент України, чому він не, він не на території України? Чому він не серед людей, які виступили проти нього? Йому треба було вийти до людей на Майдан, да будь-куди, на любі громадські збори, вийти і сказати: Я ваш президент, які у вас проблеми? Давайте я вам вирішу їх. Такого не було? Не було. І він зараз десь ховається і каже, що президент. Давайте вас назначимо президентом. Називайтесь. І ви йдесь у Росії. Ну, я би просив вас говорити російською мовою для того, щоб ті люди, які знаходяться в Росії, вони могли вас Давай. почути і розуміти. Я скажу президент, який в першу чергу довів до крові, то є погибли люди. Це вже не президент. То есть, если человек не может, которому дали власть над народом, предотвратить кров наших граждан, любых, радикалов, не радикалов, революционеров, МВД, он уже должен был сложить свои полномочия еще тогда, если он этого сделать не мог. Так как он предал народ, то, по крайней мере, наше алганское общество это никогда не поймет. То есть он для нас предатель. Я бы хотел обратиться к выпускникам Черниговского летного училища, которые собой насытили военно-воздушные силы России. Когда вы приезжаете в Чернигов на встречу выпускников, каждый раз клянетесь в любви к Украине, к родному училищу. Я полковник Советских вооруженных сил Юрий Михайлович Гранчак. 17 лет прослужил в летном училище из 27 лет службы в армии. За это время видел многих выпускников, сам был секретарем парткома, принимал и вручал партийные билеты нашим курсантам. Обращаюсь ко всем вам. Вспомните свою службу в Чернигове и сделайте что-нибудь в имя той любви, о которой вы всегда говорите, выступая перед массами украинцев. Я обращаюсь выпускникам Черниговского училища и не выпускникам Черниговского училища, командующему ВВС Забайкальского военного округа генералу Шевцову, командующему ВВС Ленинградского военного округа Савченко, заместителю командующего ВВС Туркестанского округа Тавнищикову, употребите свой ум, свою энергию и влияние, чтобы отозвать, вернуть российские войска на территорию России, где им должно быть по уставу. Спасибо за внимание. Я бы хотел еще запитать, возможно, Чи, чи підтримуєте ви, чи ви вважаєте нашу владу, яка зараз є в Києві, легітимною, і, бо росіяни не всі далеко не розуміють це. Я думаю, що тут питання нету. По легітимності української законодательної власті, да і взагалі вищої власті в Україні, вона вне легітимна, тому що верховний совет. Работает тот, который был избран при бывшем президенте Януковича. Янукович оказался не просто э, человеком, украинофобом, а вором и преступником, которого действительно нужно судить. И чем раньше Россия экстрадирует его в Украину, тем раньше это случится, и между Украиной и Россией опять воцарится мир камень раздора Янукович должен прекратить свое существование на земле. Я, если позволю, еще добавлю, я думаю, если весь мир признает сегодня легитимность власти в Украине, то я думаю, это естественно законно. Ведь высший орган власти это у нас парламент, и он принимает законы, он принимает высшие, назначает сегодня высшие должностные лица, соответственно, эта власть легитимная. Единственное, хотел бы, чтобы эта власть смогла реально Реально, реально помочь людям, не словами, а делом. У нас, поверьте, авансы, это люди, которые э, имеют разные профессии, люди разных взглядов. У нас единственное объединяет, это аванская война. Нас объединяет очень сильно. А люди разных политических взглядов, находятся в разных политических партиях. Но у нас одно объединяет всех. Это вера в то, что в Украине должен восстановить мир, это в первую очередь. Во вторую, это будет стабильная жизнь, как говорили мои коллеги, стабильная работа что мы верили и знали, что будущее, что у нас будущее будет и детей, и наших внуков. Это самое главное. Чтобы те слова, о которых они говорили, не расходились с делами. Потому что мы уже видели правителей, которые говорили очень много о покращении, но это покращение мы не увидели. Так мы хотим бы сегодня реально видеть покращение. Мы готовы работать на власть, мы готовы ее поддержать. Но в том случае будем поддерживать, если она будет помогать реально нашей жизни, наших людей. Вот это мы готовы поддержать. Девятой, да, кто готов сказать, пожалуйста. Тем более по нынешней власти, даже если эту власть не устраивает правительство Российской Федерации, она временная, техническая, до всенародного выявления, до выборов президента. Поэтому не устраивает вас эта власть? Подождите месяц. Будет та власть, которую выберет действительно народ, которая будет 100% легитимна. Разрешите, я представитель Центральной геостудии ге Министерства обороны. Хочу спросить вас, как вы относитесь вот к сейчас поступкам военнослужащих, которые находятся в Крыму, и может выразить какую-то поддержку и так далее. Ну, если будете говорить, то представьте... Для вас. Наших военнослужащих. Наших военнослужащих украинских. А давайте им пооплатим. Он настоящий полковник запаса. Я думаю, что он умеет правильно сказать. И на плане. Я полковник запаса Кирилюк Анатолий Владимирович. Выпускник Новосибирского высшего военно-политического училища 1985 года. Рядом со мной стоит полковник Воложка Александр Васильевич. Тоже выпускник Новосибирского высшего военно-политического училища. Второго выпуска. Мы обращаемся ко всем офицерам, воинам Российской Федерации. Мы помним нашу Родину. Мы с глубоким уважением относимся к российскому народу. Мы вместе с российским народом проходили все горечи испытания. Вспомним наших дедов, ветеранов Великой Отечественной войны, которые победили нам, которые позволили нам жить в наших странах. Неужели мы позволим кому-то нарушить нашу дружбу, наш мир? Мы обращаемся к офицерам российской армии. Против вас в Крыму стоят такие же офицеры украинской армии. Такие же, как и вы, которые присягнули на верность своему народу. Уважайте друг друга, берегите друг друга. Помните, погоны вам Родина вручила не для того, чтобы захватывать другие государства, а для того, чтобы защищать свой народ на своей я хочу пару слов сказать. Пожалуйста. Саша, сюда поближе, подойди. Пепр, Александр Михайлович, глава Чунинской районной организации ветеранов Афганистана, полковник запаса. Я профессиональный военный, закончил военное училище Полтавская зенита ракетная, проходил службу в Афганистане в 103-й воздушно-десантной дивизии. В этой дивизии мы были все вместе. Русские, украинцы, белорусы. И сейчас я прошу тех ребят, которые служат, которые имеют влияние в государственных органах, в общественных органах России, посмотреть на нас, на тех, которые с вами там были, которые выполняли свой интернациональный долг вместе с нами. И всеми своими действиями, пытаться прекратить эти необдуманные, я считаю, действия наших руководителей страны, наших, ваших. Вчера у нас в организации была встреча с матерями тех солдат, которые погибли в Афганистане. Мы вспоминали, и э, наши матери готовы поехать на границу, готовы поехать в Крым и стать живым щитом против того, чтобы они как сказали, мы станем, э, у нас в Черневской области граница с Россией. И мы станем на границе, там, где пытаются пройти, ну как. -то готовится там, ну, не знаю, не вторжение, а переход войск российских на территорию Украины, нашей области, мы встанем и скажем, вот мы стоим на этой стороне, мы матери погибших. Мы не хотим, чтобы здесь нас добавилось, и там добавилось на той стороне таких же матерей, которые не дождались своих детей с войны. Ну, самое страшное, это, конечно, война. И надо все сделать так чтобы не допустить. Это одно. И второе. Может, я прав со своей точки зрения, но то, что мы вот сейчас вот стоим здесь, заявляем, правительстве заявляем, заявления какие-то делаем, это делу не поможет. Нужно принимать какие-то действия. То, что мы заявляем, будем ждать Червонопийского, когда он соберет это. Нам надо самим что-то делать. У нас граница в нашей области. Нам надо собираться, ехать на границу, встречаться, созваниваться правильно, созваниваться с брянскими авансами, встречаться на границе. И это делать надо не с понедельника, не это, а надо это делать завтра, послезавтра, в ближайшее время, просто для того, что сегодня. Я думаю, что такими действиями мы сможем хоть как-то предотвратить эти действия, которые сейчас происходят всего доброго. Еще я капитан. Пожалуйста. Я капитан запаса 180-й мотоцикл полк Алматинская Вокру. Ну, я считаю лично, что мы не должны ставить детей, матерей там с щитом, а сами должны выйти что-то предпринимать и делать. И не, не просто делать, а делать с оружием. Россия уже пошла на нашу территорию Украины, так что тут мы рассуждаем, я не пойму. Нет слова просто. Останнє не останнє, найновіше слово. І ми будемо завершувати трансляцію тоді. Да. Я можу еще сказати я я скажу, лика у лика лика. слов. У меня живуть родственники в Російській Федерації, сестра, племянниця і так далі. Я полковник запасу Аднадюк Виктор Сергеевич. Хотел бы несколько слов сказать о ситуации. Действительно, информационная война, которая прошла со стороны Российской Федерации, она сделала свое дело. То есть люди обмануты, люди не знают. И я вот по скайпу общаюсь и разговариваю, и по фейсбуке. То есть в России искаженная информация. Они не представляют, что происходит реально в Украине. О том, что блокируют корабли нашего флота, о том, что блокируют воинские части, о том, что... Жены семьи военнослужащих выступили на защиту возле КПП, установили там определенные баррикады. То есть уже жены, семьи защищают своих военнослужащих. Они поставлены в очень трудную ситуацию. Команды применять оружие нет. А постоянно идет как бы давление со стороны российских солдат. И вот все обманывают о том, что какие-то боевики без распознавательных знаков и так далее. Все видят по телевизору. Все в Украине знают о том, что здесь идет силовой захват, идет давление, и, и, и идет на выдержку наших военнослужащих. Так делать нельзя, нельзя провоцировать, нельзя, чтобы это пламя разгорелось в Крыму. Сейчас некоторые горячие головы уже, наверное, там где-то и в России, и, и, и в том числе в Крыму, сожалеют о том, что произошло. Есть такое умное изречение, генералы начинают войну, а солдаты ее заканчивают, как заканчивали и мы. В свое время в Афганской войне, как и в Чеченской войне, как и вот последнее событие на Майдане. То есть уже сегодня, как говорится, свежие события, матери, отцы оплакивают своих детей. Нам очень бы не хотелось, чтобы в строй э, тех погибших ребят добавились еще ребята здесь, те, которые охраняют, те, которые стоят на верность народу Украине, присяги. Я им просто выражаю благодарность и... Преклоняюсь перед ними за их мужество, за их выдержку, за их умение. Мужики, так держать. Мы с вами. Если еще кто-то хочет сказать по-русски, будь ласка. А если не хочет, я хотел бы хотел, чтобы... Ну, наверное, возникает Давай. один из главных вопросов, который никто не хочет задавать. Готовы ли мы взять в руки оружие? Да. Мы заявляем, мы готовы, если будет необходимость. А я скажу, скажу коротше, Родина, дай мені оружие в руки, і я встану на защиту твоєї честі, и і свободи. І я б хотів, да. я б хотів би завершити наш прямий ефір, тим, що, е, е, повідомити вам, що Тральщик Чернігів. Який носить ім'я нашого міста залишився вірним народу України. Давайте пообнуємо і цим закінчимо. Дякую вам.